Холодногорский РЭС на Залютино. То есть убирают территорию и сразу же тут организовывают свалку. Мы идем на свалку, которая находится на территории Харьковского РЭС. Смотреть, как она поменялась. Это вот не было еще свежее. Немного. Но я вижу, что свалка просто смещается вперед, еще ближе к памятнику природы. Сейчас. То есть до сегодняшнего дня, до сегодняшнего граница проходила где-то вот так вот, ориентировочно. Да, ориентировочно вот эта вот труба, и вот так вот где-то она проходила, граница. То есть мы видим, что вот все вот это вот просто сдвинутая, уже сдвинутая свалка. Ее просто бульдозером передвинули. Сюда вот тоже потихоньку вот сдвигают. Тоже передвинута отсюда. Просто пытаются ее разровнять, но не ликвидировать. Еще раз, куски эти асфальта достаточно свежие. Кстати, у нас сегодня пятница, 3 августа.